Творческий комплекс «Весна в душе во все времена года» рассказывает о прекрасном состоянии души в осеннюю чудесную пору, когда за окном ноябрь. И эта волшебная песня-сказка рассказывает о высокой любви, о прекрасном любящем союзе, о встрече любящих сердец, дарящих миру счастливые искры высокой чистой любви, единения. Песня-сказка наполняет теплотой и вдохновением, а ее зажигательные, наполняющие гитарные аккорды рассказывают о ритме жизни героев, о их горении сердец, о красоте и о высоте мечтаний. Песня-сказка просто наполняет, дарит радость жизни, восторг и ощущение родности и такого любящего отношения к родине, к России, наполняя счастьем и таким вдохновением. Она дарит самостояние, единение в мечтах, в прекрасных стремлениях приумножать эту красоту в жизни.